Я всех приветствую. Мы вышли погулять в лесок. Здесь такая красота. Поле трав. Это пижма. Лекарственное тоже растение. Трава, правда, высокая. Я вообще хотела зверобой нарвать здесь. Был зверобой. Но такая тропиночка. У нас сегодня погодка замечательная. Жарко. 25, по-моему, градусов. Утром было прохладно. А сейчас просто жарко. Это где-то уже, наверное, 5 часов вечера. И жарко. Здесь трава высокая. И вот. Это, по-моему, да, это зверобой. Ну вот он уже. А это нет. А это зверобой, главное, рядом растет. Ну вот было здесь поле зверобоя. А сейчас, вот как я говорила, вот эта ежевика, вот она просто ползет. Все заполонило здесь. С этой стороны тоже. Все меняется. Вот какой-то кустик. Не знаю, это что за растение. Вот не знаю. Такой красивый, как сирень. Такие листья. Может, кто знает, подскажите. Такой куст он. Довольно-таки высокий. Нету здесь никакого зверобоя. Самоистребился. Саша что-то нашел. Что там? Я там тоже нашла небольшой такой. Вот кустики. Вот, да, это зверобой. Кустик. Ну вот они уже отцвели, конечно. Но таких мало. Вот смотрите, я растерла. И вот зверобой какой красненький. Вот эти растираешь, и у него красный сок. И когда масло делаешь, это уже сейчас поздно. А когда цветочки, и вот масло делаешь, и да, и оно красноватое получается. Я делала. Вот хотела. Ну вот это уже, конечно, поздновато, но хотела посмотреть. Мы давно здесь не были. Но собирать нечего здесь, конечно. Да, это не зверобой желтенький. Нет его. Я также подмаринник искала. Но его тоже нету. Видимо, к осени, ближе к осени он куда-то исчезает. Ежевика.
Ну-ка, полакаемся. Штук сорвал. Ну и поколол руку. На, Галинушка, ежевику. Крашеная все. Она красится сюда сильно. Мы приехали в другой парк. Это все в районе города. Это как такое здесь дикие звери. Где-то косули, дикие свиньи здесь бегают. Люди спортом занимаются, бегают. Скамеечки для отдыхающих. Вот такой парк тут. А вон вижу, косуля лежит. И она подходит, поэтому шла. Яблочки. О, у меня яблочки есть. Дайте яблочки. Что там яблочки он лежит? Это Что там? А, нет. каштани насобирали. Каштаны. Каштаны, да. И грызет каштаны. Большие, да, каштаны? Угу. Они там рогатые. Вот какой красавец идет. Какой рогатый. Сегодня жарко на улице, а здесь такая прохлада. Очень приятно гулять. Засмотрелись. Вот на вот это дерево красивое. Такое. О. Вообще здесь деревья все красивые, можно сказать. Да? А на фоне солнца это вообще... Дерево тут было. Срезали. Ну, пенек такой солидный. Вот здесь в Германии вот такие там бревна лежат. Это специально их не убирают. Это для дикой природы, всяких инсекты, животных.
как говорят, дом для них, чтобы они могли еще где-то прятаться. Я хочу еще показать вот деревья. Тут много деревьев, которые опутаны вот этим растением. Вот в Германии его очень много, которые дома, они вот так просто через стенку просто как прорастают. Но вот это растение, по-моему, это оно, сейчас не помню, как оно называется, оно вообще, ну, похоже, точно утверждать не буду, но оно тоже как лекарственное растение. Его даже берут, вот немцы рассказывали, берут и как мыло. Я как-то читала тоже, ну, узнавала или так точно. Ну вот это растение, оно такое много значимо. О, туда аж идет. Очень много этих деревьев. Вот с этой стороны. Дерево уже осеннюю окраску приобретает. Вот это ствол. Так красиво. Я думала, с этой стороны не видно, а там тоже красота такая. Ой, хочется туда залезть. Смотри, как там. А что это за дерево, интересно? Вот такая кора. Ну вот. Непонятно, что за дерево. Такая кора тоже гладенькая, можно сказать. А, самолет. Вот мы вышли на дорогу. Это вот в центре города продолжение парка такого, леса. Ну вот здесь можно в разные стороны идти. Куда идем? Развилка такая. Ну, она все соединяется, в принципе, да? Пойдем прямо? Главное дорогу обратно найти. Да, здесь как лабиринт. Можно ходить по этим тропинкам. Ну, в принципе, куда-то выйдем, а там сориентируемся. Ну, очень большой лес, да? Да. Это мы в одну сторону идем. Еще также можно в другую сторону. Да. Но это вот очень далеко там, если прямо идти. Здесь вот лежат бревна. Спилили. Но их нельзя брать. Это все. Даже вот эти мелкие нельзя. Вообще ничего нельзя выносить. Я читала информацию, что можно из леса выносить, а что нельзя. Но вот травы можно. А вот бревна, чтобы в камин затопить. Так было бы хорошо, да, вот эти поленки взять. И
У нас этим летом было холодно. Такие дни были. Было в доме холодно. И мы топили. Здесь тоже вот такие. Костер также нельзя жечь. Ну, там красиво, как такой вот, как туннель смотрится. Далеко идти еще. Ну, там тоже бревна. И вот так они помечают деревья вот оранжевым. Это березка, кстати говоря. На ней чага. Вон. Такой темная. Это ее будет спиливать, видимо. Ну, они ее так помечают и потом пилят. Сейчас дрова очень дорогие. Ну, вот камин топить. Дрова очень дорогие стали. Ну, все подорожало, естественно, это тоже. Бревнышки. Ну, вообще, Саша, допустим, здесь в каждом лесу есть лесник. И можно, допустим, если с ним договориться, то он может продать. И можно вывести тогда. Ну, все по договоренности. А здесь хочу показать, вот сколько таких тоненьких деревьев. Это клен. И вот там много-много такие тоненькие, видимо, насаженные специально. Вот пока они тоненькие, потом будут хорошие деревья. Здесь тоже вот эти тоже посажены, но они уже более-менее потолще. Такие старшие, видимо. Ну вот так насаживают леса. Вон лавочка, можно посидеть. Рядом пенечек. Тоже можно посидеть. Вот срезали какой. Ого. Смотри, тоже такое дерево большое срезали. Такой пенек. Сядь на пенек, съешь пирожок. Как из сказки. Прям вот это растение просто, оно заполонило весь лес. Вот мне интересно, страдают деревья, наверное, да? Вот это оно и сухое. И вот здесь то же самое происходит. Здесь ежевика. Как бы, как без нее? Вот. Тоже дуб. И вот просто за все его обвела. Ну вот не выдерешь его оттуда. Вот насколько это растение сильное, если оно, вот недаром оно лекарственное. Ну, я не знаю, или оно похоже, но вот такой вид растения, вот, который я рассказывала, что оно от кашля хорошо, от простуды. И вот как мыло. Я хотела попробовать, но так как-то времени все не было. Ну, вот тут такой, не знаю, как он называется, яму что-то там делает. Такой маленький экскаватор Саша мне сказал, подсказал. И он вот работами занимается. Вот здесь опять дорога, развилка. Туда еще есть. Там опять город. И вот зашли сюда. Здесь
развилка. Для велосипедистов. Там ездят только велосипедисты для велосипедов. Ну, людям, наверное, тоже можно. Нет, вон знак стоит. Ну и что? Ну, людям, наверное, тоже можно. Саша сказал нет. Ну, не знаю. Но мы сюда идем. Здесь тоже дорога. Здесь для машин тоже можно. Саша нам дорогу показывает. Ну, там ворота, Саш. Все, мы вышли на трассу, на дорогу и идем. Куда мы идем? В машине. Еще едем в одно место. Красивое. Тоже лес. Он тоже находится в городе. Это мы сейчас в горе. Детская площадка. Здесь такая вышка. Сейчас поднимусь на эту вышку. Покажу окрестности. Я поднялся на уровень деревьев. Теперь я сверху, выше уровень деревьев. А города практически не видать. Здания.
Это представляете, сколько баушута вывезли на эту гору. Это строительный мусор. Баушут это по-немецки, по-русски строительный мусор. А там вдали вы видите тоже возвышенность. Это Тургаль гора. Это практически две такие горы с строительным мусором, которые искусственно подняли. Долиночка вон снизу. Вау, я на самом верху! Тебя спускаюсь вниз. Вниз легче спускаться. Тут вообще не высоко! Боюсь, я падаю! Это вы слышите русскую речь. Я иду тебя что-то Это беженцы с Украины. Мама, я такой гигантский, что ты меня даже потрогать не можешь. И здесь тоже такие бревна, или как лежат стволы. Их тоже нельзя трогать. Это все для диких животных. Убежище. У этого дерева высота какая. Вон, корневая система. Здесь такое бревно лежит. Даже детки что-то нарисовали. Но дерево было такое большое. Вот оно лежит, как украшение, наверное. Ну-ка, Саша, запрыгивай. Это грибы. А? Грибы. А, да, вот это чага. Ну, вид чаги. Не знаю, насколько. Вообще чага полезная, но вот это я не знаю, не скажу. Наверное, Да, тоже. березы. Ну, вот кто знает, со всех деревьев можно чагу собирать. Я знаю, с березы собирают. Вот она здесь тоже. Ну, вообще она такая темненькая должна быть, а это светлая. Гриб-чага. Да. А вот еще покажу. Такой, а для чего они? Тут много детей бегают. И вот такой пень. Весь, ну, с корнями. Это, видимо, корни были. И вот он такой весь корявый тут стоит. Ну, вот такое интересное решение, не знаю. Ну, здесь можно залезть, наверное, детям, но опасно же. Вот эти всякие. Не знаю, для чего он такой. Такой вот стоит. Вернее, лежит. Не стоит, говорю, стоит. Лежит.
И бревно лежит. И солнышко светит. Такая красота. Сейчас солнце уже заходит, уже вечер. Вот лучики так еще кидают свой свет. Тут он меня удивляет, вот этот пенек такой корявый. Для чего он тут? Насекомых. Вот показано, кто там живет. Это как домик, видимо, для них. Как бы заботиться о насекомых. Все, мы домой. Там детки играют. Там детская площадка. Вот понятно, для чего они пенечки такие оставляют. Вот для насекомых. Очень много делается для животных, для насекомых. Я немножко тут возмущалась, а для людей, а людям в еду подмешивают непонятно что. Почему-то. Вот я показываю детскую площадку. Вот для детей тоже. Чтобы родители немножко отдохнули, дети здесь имеют раздолье. Все, мы к машине. Вот для чего там камушки? Сидеть, прыгать. Тоже для занятий. Скалолазание для начинающих. Камушки непонятно для чего. Сидеть холодно, хотя они не обращают внимания. Немцы, они вот на это не обращают внимания. Ни на сквозняки, ни на холод. Могут сидеть на цементе, на камнях. Ну вот, хорошо, что хоть лавочки, стол из дерева. Но есть в некоторых парках железные, чтобы не ломали лавочки. Все, мы поехали домой. Желаю вам прекрасного просмотра и до новых встреч на моем канале в следующем видео.